Продолжение ролика, сколько под капотом. Там я все закрепил. Вот смотрите. Рукой неудобно. Вот. И скрипела там нижняя подушка. Сейчас буду разбирать, посмотрим, устраню или нет. Вот снял, не знаю, визуально нигде не видно, чтобы где-то что-то терло. Но стук именно пластик. Сейчас не знаю, буду подкладывать. Или вот пятерка, десятка или поролон, не знаю, что из этого получится. В общем, вот так вырезал болты. Вот. И под тот подложу, не знаю. Но вот здесь не должно стучать. Вроде все хорошо. Ладно, сейчас поставим, попробуем поставить, лишь бы длины болтов хватило. Поставил на место. Но все не брякает. Вот она подложил, на здесь мешать в принципе не будет никому. Или обрежу ножом. Как эту подушку просто вырезал, подложил. То есть, видимо, подушки уже подсохли. Машине 7 лет. Поэтому вот и все. Я поставлю, посмотрим. Все установил. Все не брякает. Короче, десятку. Такую штуку. Вон ее видно. Сейчас я ее обрежу. Или пусть торчит так. Я уже говорил, что здесь все проклеил. Палка перестала, там перестала. Здесь брякала, да, еще и вот нижняя вот эта вот подушка. Вот это скрипела. Она, видимо, высохла уже. Вот, все. Дерзайте.